Всем привет! Так, что у нас тут сегодня? У нас Bonfire She's a Night. vlogger. The plates are there, Ben. Say hi, Ben. Hi. No, stay there, не видно ничего. Stay. Say what we're doing tonight. What's going on? Like today, Yes. We're going to a going to a bonfire. bonfire. Keisha. We are. I'm concentrating. What you doing? Stirring it, stirring it. Не обращайте внимания. Нормально, Он очень sing. Смотрите, это у нас еще с Хэллоуина осталось, видите? Так, у нас сегодня вино из Австралии. Say something, Malcolm. What are we celebrating? Bonfire night. What is bonfire night? It's when Guy Fawkes tried to explode the Houses of Parliament on the 5th of November. Oh my god. What will there be soon? Enchiladas, did you say? Дженнифер, что делаешь? Айс. Что не показала на камеру? Say hi. Filming us. Yes. What did you whisper? Where do these vlogs even go? Yes, usual, Ben. I can't find your thing. Oh. I know, Well, I've with been this- aloof. We're just talking. So you. Вот такая вот у нас еда. Show me where that Demister. the mister How to is. demister. Because Так, а сейчас мы идем. Ого, рвет уже где-то. Фейерверки рвут. А сейчас мы идем смотреть Bonfire. Большой будет костер и салюты в честь такого английского праздника, который называется Bonfire Night. Вот мы идем. Guys, say hi. Hi. There's someone in the window. Так, одни англичане тут у меня. Все идем. There's someone in the window. На улице температура +7. Но все идут тепло одетые, потому что там будут... Ой, hi, say. Hi. Hi, say hi, hi, say. Hi, say. Hi, say. Ben, Trying to walk backwards. Ben, what you gonna do? What are we gonna do when the time runs out? When they come for you, bad boys, what you gonna Gonna do? do- В общем, yeah, you wanna say then? Do you want me to vlog? Yes. Wait, I don't speak English. Say in English. Okay. So, we're currently walking up to the Willesden Cricket Club. Which is in London, by the way. And we've got Malcolm and Jennifer. Like, What they don't like us anymore, so they've ditched us. we've got, Oi, bitches. we've got Malcolm and Jennifer in the front, but we don't mind. We've got Larissa. Say hi. Hi. We've got Amy. And then we've got me, which is really good. So we'll vlog when we're at the firework place, alright? 3, 2, 1. Ну, конечно же, это не бесплатно. Здесь надо платить за вход. Ну вот, заплатили за билеты 12 фунтов за семью. Семья из 2 взрослых и 3 детей. Конечно, это не наши дети, но ничего. О, боже мой, здесь грязь. Конечно же, англичане носят резиновые сапоги для такого случая. Это праздник происходит у них каждый год. Обязательно. Как же без этого? Ну вот, это только начало, потому что люди только стали собираться. Скоро будет больше людей, и когда в 9 часов у них начнется здесь фейерверки, fireworks, и будет множество еще, большое количество всяких развлечений, а также здесь продают горячие напитки, пиво, ликеры, кофе с ликером, чай,
Также продают бургеры, сосиски, яблочки с карамелью. Ой, какое болото. И все люди лезут по этому болоту, боже мой. Я уже чувствую, у меня ноги по колено в грязи. К сожалению, у меня нет таких резиновых сапожек. Это ужасно. Англичане любят этот месиво, это месс по-английски, месиво. Сейчас начинают тут все покупать эти хот-доги, сэндвичи, горячий шоколад. Вон там наши дети тоже пошли стоять в очереди за пончиками. Так вот, я забыла вам сказать. Вон, видите, костер там. Почему англичане празднуют этот праздник? Потому что у них в прошлом столетии в парламенте был совершен заговор против парламента и хотели сжечь парламент. И один такой, в общем, спаситель всего этого по имени Фокс, фамилия Фокс, имя его Гей Фокс. В общем, он спас парламент тем, что он настучал, что замышляется такой заговор против парламента. И поэтому с тех пор англичане празднуют эту традицию. Celebration. В общем, как бы спасение от заговора, от того, что хотели уничтожить Биг Бен и парламент. Этот праздник у них происходит каждый год 5 ноября. Так, здесь продают горячительные напитки. Can you see that? It's a parking. Так, ребята, It's a parking. Малком купил здесь какой-то... Что ты Mulled купил? wine. Mulled wine. В общем, вино. And I've got some wine here. Yep. Очень вкусно. I've got some hot chocolate and a Chocolate. donut. А, nice. И I что mean, I've еще? just peeked out on mine, so it's fine. Бен уже все съел. Вот такой вот, посмотрите, традиционный, traditional Traditional паркин называется. parking. Нужно Кекс. кушать bonfire night. Да, из чего он сделан? Вот ingredients. На здоровье. На здоровье, Малком, слушай. Вот ingredients, I said. О, я не знаю. I think это, let me smell. Eggs, flour, ginger. It's like имбирное тесто, ginger cake. И еще у нас тут вино. Это вкусно. Это вкус. Стоп, это моя. There was this man called Guy Fawkes, Now and there was this man called Guy Fawkes, and he didn't like the Parliament. So on November the 5th, he tried to blow up Parliament with a group of people. But then the Parliament discovered them, so that's why it's called Bonfire Night. And traditionally, people make like stuffed versions of Guy Fawkes and put them on the fire. Окей, thank you, Дженнифер. Дженнифер нам рассказала историю, почему празднуется этот праздник. Называется он Bonfire Night. Но она нам рассказывала на английском языке. Я думаю, вам будет интересно. Malcolm, say why people, you say as well, why people celebrating Bonfire Night. Because of Guy Fawkes. Because of Guy Fawkes.
What he done? He tried to blow the House of Parliament up on the 5th of November, and ever since we celebrate with What bonfire year? night. В каком Something году like это that, случилось? 1889? 1892. 18 Is that what? when it was? 1892? Вот year в каком году? You're 18... googling Can it. you edit this bit out, yeah? Yes, I will. Бен нам расскажет, в каком году это случилось в парламенте. What year, Бен? 1605. Oh, that sounds more like. О, в 1605 году это было. Yeah, Google help. На Google нашли. You excited, Ben? What is it? Guy Fawkes. А, это этот, который Гай Фокс, который спас парламент. Ага, The ясно. fireworks are starting in like 7 minutes. Я хотела вам показать, вот что здесь такое болото. Ой. Конечно, люди тут носят. Да, конечно, люди носят здесь резиновые сапоги, только мы не. Muddy. Только у нас нет резиновых сапогов, да, Малком? Ой, ой, ой. Какие фейерверки у нас. Вот такой вот праздник у нас в Англии. Каждый год. Радость-то какая, парламент не сгорел. Ну вот, с 1605 года празднуют, и радуются, что парламент не сгорел. Такие фейерверки здесь обычно в новогоднюю ночь. И вот так вот будет барабанить 10 минут фейерверки в честь этого праздника. Сотни людей. Сотни людей собрались смотреть это шоу сегодня здесь, на поле, на котором кушают овечки, травички. Грасс, грин-грасс. Десять минут каждый ноябрь отмечают это торжество. Так, возвращаемся домой. Ноги мокрые, туман, сырость. Но нам все равно. Мы уже привыкши к этому. Да, Малком? Что? We get used to damp and cold. Да, мокрый. Да? Да. Это нормально. Это нормально. Да. Это Англия. Это Англия, не переживайте. Никогда снег.